как-то раз я шел по улице, и ко мне подошел какой-то человек и спросил меня, кто ты такой? И я ему ответил, я чукча, я африканец, я белый и черный, я красный и зеленый, я коричневый и желтый, я русский и еврей, чукча и мусульманин, я солнце и вода, я небо и земля, я альфа и омега, я лев, ворона, кит, слон, океан, трава, дым, железо, камень, абориген, колесо, квадрат, солнце, жизнь на Марсе, японец и китаец, буддист и христианин, молекулы и весь мир, улыбка и слезы, глаза и зеркало, птицы в небе, крот в земле, я все и один я пустота и я энергия, я ты.